день, уважаемые студенты! Меня зовут Сидорова Ирина, я ректор Высшей шпионской академии имени Джеймса Бонда. И сегодня у нас пройдет... Что-то там? Что там? Я рада вас приветствовать на открытом уроке по определению языка тела. Что же такое язык тела? Язык тела – знаковые элементы поз и движений различных частей тела, при помощи которых, осознанно или неосознанно передаются мысли, чувства и эмоции. К языку тела, в том числе, относят мимику, жесты, различные позы, походку и д.р. Сейчас мы покажем вам все на наглядных примерах. Закрытые позы. Они формируются в качестве защитной реакции, как нежелание продолжить общение, несогласие с высказыванием собеседника. Однако иногда эти позы говорят о стеснении человека. Приобнимая себя, он успокаивается. Считается общепризнанным фактом, что если человек кашляет и дотрагивается до лица, то он лжет. В действительности он старается прийти к внутреннему комфорту. Как вы, наверное, поняли, язык жестов и тела гораздо сложнее, чем нам кажется на первый взгляд. И сейчас я приведу несколько примеров, как можно понять поведение человека и его эмоции. И он, значит, сидит дома и говорит мне, что он все это время был именно дома, сидел дома. Жесть. Возьмите на заметку, что когда человек сжимает или кусает губы, его что-то беспокоит, а если у человека наклонена шея, то он расслаблен. Вроде бы обычная поза, руки на поясе. На самом деле это называется акимбо. Это поза, которой человек ограничивает свою территорию. Второй же заинтересован диалогом, так как его руки развернуты в другую сторону. Нормально, погнали. Когда мы изучаем невербальное общение, важно обращать внимание на все мельчайшие детали. Надеемся, наш открытый урок поможет вам лучше понять вашего собеседника. Кицик. Там кицик. Чё ржёшь?